В времени. Сейчас мы с Михаилом Александровичем были там возле непосредственно эпицентра горения, который сейчас находится отсюда. Это выглядит гораздо более устрашающе, чем изблизи. Где-то мы в 50 метрах от этого были. Горят практически только подрывавшиеся с утра баки. Пару часов назад пожарники зашли и потушили все, что касается водоемов, вплоть до забора с баками и в настоящий момент нет угроз ни для базы второй базы не ни для складов военных, которые находятся по другую сторону. Здесь у нас, как мы и говорили с утра, есть две версии. Одна умышленный поджог или умышленные диверсионные действия, вторая это производственная халатность. Процентов 80-90 мы все-таки вот даем на производственную халатность. При технологическом процессе были допущены, скорее всего, ошибки с сотрудниками и произошло возгорание. Второй уровень наших претензий и подозрений здесь заключается в том, что собственники этого объекта, к сожалению, слишком поздно обратились за помощью к профессионалам. И трое пропавших без вести пожарников, шестеро пожарников с утра получившие травмы и ожоги, которые находятся сейчас в больнице, вот общая сумма пострадавших примерно 12 человек. Мы так понимаем, эвакуация не проводится, не будет. Эвакуация есть не Речь идет об отселении людей. Мы э, провели предварительно превентивное, э, возможно, отселение двухкилометровой зоны на всякий случай вокруг э, складов военных. Это два дачных поселка попали небольших, это небольшая была э, проблема. И э, местные власти готовы к большей эвакуации, если возникнет такая угроза. С высокой вероятности такой угрозы не возникнет.